Сейчас на связи с нами находится наш корреспондент Эльвина Сидбулаева. Эльвина, добрый день. Где вы и что сейчас происходит? Сейчас я нахожусь в Симферопольском аэропорту. Уже как 4 часа народный депутат Олег Лешко находится в в заложниках его не пускают так называемые народные дружинники. Пройти к нему и пообщаться с ним у нас тоже нет возможности. Народные дружинники перекрывают нам доступ. Что происходит внутри, нам подробнее расскажет помощник народного депутата Олега Лешко Андрей Лозовой. Прошу прямую речь. Когда мы выходили из общего зала аэропорта Симферополь, группа людей, которые представили самообороны Крыма, задержали нас, заблокировали. Вначале держали на улице, дальше э, повели в ВИП-зал аэропорта Симферополь. Там сейчас находится Олег Ляшко. Я чудом вырвался и могу вам дать сейчас интервью. Э, по сути, Олег Ляшко в, за, э, в заложниках. Мы не знаем, когда он сможет вырваться с этого плена. Есть очень большие опасения насчет его жизни, здоровья и свободы. И эта ситуация очень напряженная. С какой целью Олег Ляшко сюда приехал? поддержать... Во-первых, он приехал с миром. Мы против войны. Он приехал поддержать крымчан, поддержать единство Украины и ее территориальную целостность, поддержать крымско-татарский народ. Сегодня выступить на митинге планировал. Также Олег Лешко планировал посетить несколько военных частей украинских, поддержать наших бойцов, которые сегодня стоят на защите украинской независимости Украины, единства государства. Э нам территориальной целостности, которые защищают сегодня наше право на мирное небо, на единство и достойную жизнь. Так званая самооборона Крыма не выпускает Олега Ляшко из э, ВИП-терминала аэропорта э, Симферополь, э, не пропускает туда прессу. Сможет ли народный депутат сегодня выйти с дания аэропорта пока неизвестно. Неизвестны дальнейшие планы. Сейчас ведутся переговоры между народными, друж... так называемыми народными дружинниками и соратниками и самим депутатом Олегом Лешком пока неизвестно. Мы продолжаем следить за ходом информации и более подробнее мы уже расскажем чуть позже.